Вот такое вот красивое дерево, покрытое мхом. Красота. Чистейший, чистый воздух. На этом омуте вот ничего не поймали. Сейчас переедем на другой омут. Чуть подальше. На якорь там встанем. Что-то вообще ничего не клюет. Поклевок пока нет. Вот. Здесь глубоковато. Здесь метров 5, наверное. Вдали, вот здесь неподалеку, вернее, где-то 2 выстрела слышали. Сегодня сезон охоты. Ну, типа запрет. На самом деле стреляют. И еще мотор идет где-то. Сюда подплывает кто-то. Ты подожди, ты бы не подплывал туда сильно. Сейчас на моторе пройдут. Пусть нас... Наверное, эти пацаны. У которых 3 палатки. Соседи наши. Сейчас выйдут уже. Куда быстро едет. Ну да. Ну а они. Да, это эти. Вот они, наверное, шлепали. Может, бессмертные. Туда что ли плывет? Видимо, да. Подожди пока, давай здесь постоим на коряшках. Ну ладно, опять. Чуть-чуть еще подгреби. О, все. Нет, мы на удочку так. Нету. Да? Пока ни одной поклевки. На колени. Вот, соответственно, вот эти вот клоуны и стреляли. Уроды, блядь. Конченые уроды.
Ну ты не греби, сами поплывем. Мы же по течению плывем. Наоборот, грести не надо. Нас и так туда принесет сейчас. Стреляют, что ли? Нет. Если что-то, наверное, где Сережа к нему. Ну, он на лодку залазил. М. По дну протащил. Тоже нет ни хера. М. У тебя же там джиголовка, да, стоит? Да. Я потяжелее ее одел. Туда что ли кинуть? Ну там, блин, там дерево затоплено, я помню прекрасно. По-любому зацеп будет. Хрен его знает, кидать, не кидать. Давай кинем, посмотрим. Че, обратно что ли? Ну. Задолбали нафиг. Что, на омут? Да, поехали на омут. Они ж покоя не дадут. Сейчас со своим драндулетом этим. Что за се? Ой-ой-ой, бля. Я в прошлый раз вот здесь вот прям щеку поймал. Вот куда сейчас закинул. Нету ни хрена.
Да ладно, не может быть. Что так? А? Подводку ушел близ, наверное. А, вот все, вот оно. Да просто что-то многовато. Ну, Серега-то вроде не заводил. Заводил. Заводил? Да. Ну куда он попер? Может так просто завел проверить. А куда бы он попер, у него ничего нету. На крыше. У тебя что, все джиголовка, да, Да. стоит? Попробую с поднимка, может, что возьмет. С глубины. Далековато мы встали, надо было ближе туда подплыть. Далеко сильно кидать приходится. Блин, у меня воблер походу запутался. Тяжело идет. Но запутался. Вон она близканулась. Где? Вот прямо около кустов. Возле пиона. Слышишь? Ага. Где-то вообще рядом. Завел ты где? Кстати, вчера он здесь. Но вчера здесь Поди тоже. застрял. Понимаешь? Вообще вот здесь вот рядышком. Ну. М? Жили опять. No.
Ну, сеть ставят. А? Запутался хвост. А. Господи, что они творят, а? Че, поехали дальше? Туда за поворот. Ну, чтоб на это блясо не смотреть. Тут глубоко. Поехали. Клоуны, блядь. Натуральные клоуны.
Вот тебе и запрет. Ну. Сегодня и утки что-то мало. Мне вообще кажется, они ездили, смотрели, уехали мы или не уехали. Наверное. Чтобы типа туда переехать. Так, ладно, выключаюсь, если что, чуть позже включусь. Прибавить? Подожди, я сяду ровно. Давай. Все, хорош. Хватит, наверное. Хватит? Но. Ой, в общем, кидаем спиннинг, ничего нового, коронавирус, запретная зона, все дела. Блин, а кстати, блесну снять уже. Сейчас вода большая. Холодно. Рыба не клюет от слова совсем. Вот. В основном наслаждаемся природой, катаемся на лодке, на моторе. Что еще можем рассказать? Сейчас у нас закат вот такой вот. Солнце светит, аж слепит. Сейчас приманку поменяю. Перепробовал, в принципе, все. Воблеры, вопперы, господи, попперы, блесны, манду, господи, что только не попробовал. Ни хрена не клюет, ни на что. Ни на вертушки, ни на колебалки, ни на вращалки. Ни на чё, короче, не клюет. Вот.
В лесу козел орет, рыба не клюет. Короче, все здорово, как никогда. Да, Витя? Да. Сегодня у нас с собой оцеп, что радует. Спасли приманку, то мог бы без нее остаться. Ну прям вообще тоска, печаль. Луна уже светит. Тебя спиннинг заделал. Течение, конечно, вообще большое. В этой лодке хоть можно стоя стоять. Ну да, дно все-таки НД. Красота, птички поют. Все вокруг расцвело. Хотя бы рыбка ловилась. Зелень. Да хрен с ней с этой рыбкой. Красота-то какая, Витя. После этой долгой дурацкой зимы, всех этих ветров, блин, всего этого снега дурацкого, наконец-то Лето. весна пока еще. Это еще не лето. Так. Ну, мы как бы не отчаиваемся, меняем приманки, плывем по течению. Вот. Я уже даже не знаю, что ставить. Ну, реально много всего испробовал. Уже просто варианты, ну, хрен его знает. Поставлю вот такой вот гальянчик. Гальян. Здесь не все, далеко не все. Вообще у меня ведро этих блесен, воблеров, попперов, шмоперов. Здесь все самое такое любимое. Не сказать, что прям ходовое, но любимое. Так, защелкнул. Вот. Где-то вдали, да, слышно мотор? Ну. Где-то летают. А? Где-то летают наши. Ну да. Ой, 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 да ладно.
Блин, да ладно, да ладно. А подожди. Берем. Прям на куст. Сейчас будет операция куст. Операция куст. Хорошо, что низко, потому что если бы высоко попало бы, вообще, ну, реально не снять. Только обрывать. А вот когда на высоте до 1,5 метра, то в принципе можно воблера спасти, приманку. Вот такие вот дела. А воблер это жалко, он прям новый. Кстати, я им вообще первый раз ловлю. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Да, все. У тебя где? Сзади. А. Сейчас пересяду на нос. Вот так вот. Так, не мешай. А. Не, просто чтоб ты еще у меня в кадр попал. Попадем. Ты что, так на блесну и фигачишь? Да. Наконец-то нашел свои теплые носки. Меня это очень обрадовало. Сейчас надел теплые носки. Не мог один носок найти. Просто жесть какая-то. Вчера просто немножко нырнул, в сапог воду набрал. Не знаю, они когда приедут, нам поди брякнут, позвонят, Наверное. надеюсь. Слушай, окунь какой хороший. Окунь, да. Витя, покажи окунька, которого поймал. Вот. А ему вот так вот палец в рот засунь. Ну ладно, короче. Ну понятно. Вот такой вот окунек. Че? О, почти до берега. Ну не в это, не в кусты. Нет. Что-то течение что ли стихло, или мы просто в таком месте едем. Мы проехали большое течение, перепад. М. Яма. Там на избе еще баню затопили. А воду, кстати, натаскал. Там горячая есть. Холодную надо только, да. Холодная, да? Разделся полностью, проверился на клеща, потому что сейчас самый такой пик по клещам. Вроде бы пробрызгана одежда, спецодежда, но тем не менее опасная штука эти клещи. У Вити спиннинг Shimano, катушка тоже Shimano 2500 с запасной шпулей. И плетенка 14 от компании Cast с тестом 8,6 килограмм. То есть она легко выдерживает нагрузку до 8 килограмм. В принципе, можно ей бревна таскать. Плетенка вообще хорошая у Каскинг. Не выцветает, цвет не меняет. Не это самое.
на руках следы не остаются. Ну, прочная реально плетня. А у меня, соответственно, тоже спиннинг каскинг, только катушка 3000-я, Сионайт, и плетенка тоже, плетня тоже 14-я, тоже Сионайт. Да, это они, ага. Сейчас там у нас уже банда подъехала, тоже мы по течению плывем, подъедем.